Вот такой вот тряпичный ТВ-бокс. Ну, не тряпичный, из материи, не из материи, а покрыт материей. Короче, это он, знаете, как он называется? Он 4К Pro стриминг девайс. Он зеленая коробка, извините уж. Тут как-то так на хромакее выходит. Ну, назвали они его Pro версией. Что они сделали? Они его улучшили, поставили полноценный Amlogic S905X4. Конечно же, подвезли Dolby Vision, Dolby Atmos, но не все так хорошо, не все так красиво, хотя ТВ-бокс получился люто прикольный за его деньги. И вот это все на канале Технозон. Поехали. В общем-то, мы с вами сейчас этот ТВ-боксик держим. Посмотрите на него на распаковочке. Я сейчас на сайте продавца. Это Walmart. Купить его в другом месте практически нереально. Хотя где-то местные продавцы, допустим, у меня в Украине на OLX там пытаются что-то продавать за 2 800, за 2 900 тысяч гривен. Но привозить его, откровенно говоря, достаточно невыгодно. Во-первых, потому что вы не подписались, подписывайтесь на наш канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить дальнейшие наши обзоры. А ссылочки я разместил в описании под видео и ссылочку еще на кое-что. ТВ-бокс для меня получился достаточно интересный. Почему? Потому что если бы я жил в Америке, то за $50, конечно, безусловный лидер. А вот с доставкой сюда он не обходится уже, ну, если на OLX там купить единичное какое-то предложение, это одно. А если ты уже заморочился доставкой с Walmart, плюс там еще доставка будет стоить, то он уже выйдет вам не 50, в сумме там выйдет $70-80 за Netflix сертифицированное устройство. Что же меня смутило? Объясню. Из плюсов это, конечно же, Dolby Vision 5 и 8 профиль, Dolby Atmos, DTS у нас нет именно самого DTS в декодинге как таковом, то есть какой-то DTS можно получить в пробросе, но это такое себе дело. Большой плюс то, что это Google TV 12 уже с нативным автофреймрейтом, и, кстати, у которого работает глобальный голосовой поиск. То есть вот это вот тоже хорошо. Google TV нельзя, конечно, регулировать каналы рекомендаций, установка приложений там, конечно, через голос и тому подобное, но это все мелочи жизни. Важно то, как он работает. У него 3 гигабайта оперативной памяти. Увеличили по сравнению с другими, скажем так, сертифицированными девайсами. Уже по приходу Google TV 12, да, 2 гигабайта маловато именно для Google TV 12, для Android TV там все по-другому. 3 гигабайта самый раз, казалось бы, но при этом есть один такой минус, если я, допустим, выхожу из какого-то приложения, захожу, оно его сбрасывает. К сожалению, как у Hamatix, например, вызвать по дабл-тапу домиком меню предыдущих нельзя. Я рассчитывал, что это с iRobotics, нет, это вообще какая-то другая платформа, с iRobotics все по-другому, все сделано. Дальше, у нас всего лишь 100 мегабитный LAN. Ну, ребят, ну серьезно. Серьезно, в 2024 году 100 мегабитный LAN, хотя у того же Hamatix, это у нас, знаете как, это у нас Hamatix AirBox 4K+, да, он дороже, но здесь намного больше плюшек. Потом дальше, у нас нет Microsoft PlayReady DRM, он нужен для некоторых вещей, в частности, какие-то стриминговые сервисы игровые, я имею в виду, здесь только Widevine L1, по сути, и сертификация Netflix, ну, само собой, сертификация Dolby есть у этого, у ONA. Дальше, 100 мегабитный LAN, вот он расстроил просто, но здесь очень хороший Wi-Fi 5 ГГц, Wi-Fi 6, кстати, на 5 ГГц, который там в пике где-то простреливал иногда, там больше 400, но в среднем 400-450 мегабит вы можете получить, зато 2.4, конечно, сумасшедший. Под 300 мегабит на BE 7000 у меня спокойненько тягал. Диски. С дисками тут небольшая лажа тоже. Подключив к USB 3, кстати, USB 3 всего лишь один. Подключив к USB 3, я обнаружил, что он не читает диски формата NTFS. Для кого-то это может быть критично, для кого-то нет. Я переформатировал свой вот этот вот SSD-шник в exFAT. В exFAT он в принципе понимает, и FAT32 он понимает. И можете работать. Если, допустим, у вас более универсального широкого действия диска, вы его где-то еще подключаете, то, конечно же, exFAT будет не самый широкий выбор, особенно если вы используете какие-то Unix-системы и тому подобное. Хотя они тоже уже давным-давно должны это все читать. Тяжелый, не греется, быстренько, шустренько работает. И насчет 7 профиля забыл вам сказать, Dolby Vision 7 профиля практически нет.
рассчитывать на него не стоит. И Dolby Atmos у нас без True HD, у нас Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. Хотя, в принципе, работает абсолютно все, что вы увидите сейчас в обзоре. Мы сейчас переходим с вами, его распакуем. Вообще могу сказать, что я, знаете, на фоне того, что я постоянно использую Hamatix, вот этот вот 4K R+, Hamatix R Plus 4K, который на таком же процессоре, но имеет и, допустим, Android TV 12, именно Android TV полноценный, тоже с автофреймрейтом, с классным. Такие же пульты, которыми можно управлять телевизором, можно управлять саундбаром, каким-то там аудио-видео ресивером. Но здесь есть и DTS, и дополнительные устройства можно через Type-C-шечки подключать, и само собой две USB-шечки, 1000 мегабитный LAN и Wi-Fi 6 побыстрее работающий. Да и в целом, действительно, у Sai Robotics мне понравилось качество исполнения больше, потому что вот это вот тропичное исполнение, это пылесборник. Вот что здесь сомнительно сделали, это сделали постоянно слушающий вас микрофон, который вы при любом раскладе выключите. Я прям уверен. Я сразу первое, что сделал, когда включил, стоп, здесь постоянно работающий микрофон в самой приставке, которая вас слушает. Типа для Google, там, для совместимости его с Nest, Google умным домом, допустим, и там голосовыми командами им управлять. Я в такие игры не играю. Вы знаете почему. Потому что слушают на стоп слова, а потом, например, там стоп слово, то, что взрывается. А потом это стоп-слово кое-кто детектит, и начинается целая история. Я в такие игры не играю, поэтому микрофон отключил, и такая опция себе сомнительная получилась. Хотя за свои деньги действительно неплохой ТВ-бокс. Но я скажу вам, что Hamatix, вот этот вот дорогой, не намного дороже 100 баксов, это на порядок выше, на порядок интереснее, с учетом того, что скоро я представлю у себя на канале еще один ТВ-бокс, если еще не представил, на этой же платформе, но там с некоторыми игровыми особенностями, тоже посмотрите. Ребят, переходим на распаковку и на тесты, и потом уже делаем выводы. А вот и сам ТВ-бокс. Здесь у нас вроде бы как спикер или колонка, или не спикер, колонка, а микрофон общий, либо активное охлаждение. Вскрывать не буду, потому что вот эту тряпку потом, как его потом собирать, непонятно. Но эта тряпка, ты посмотри на ее. Ты ж видела, он просто стоял. И постоял он сколько? День, два? Смотри. Это пыль. Так смотри, я его трогаю, у него пыль скатывается. Это ты наносишь пыль. И она все равно мгновенно это пылесборник. Кнопка отключения микрофона, которую я советую сразу выключать. LAN RJ45 на 100 мегабит, HDMI, USB 3.0, разъем питания, Reset. И все, больше ничего нет. Кнопка спереди у нас вот такая вот, видите, кнопка есть. Не знаю, что за кнопка, честно говоря, разбираться лень. Он ТВ пульт. Пультик у нас, видите, с кнопками быстрого доступа. У нас есть огромное количество кнопок, включая навигационное кольцо, регулировку громкости, переключение каналов. Запрограммировать можно под инфракрасную опцию вот эту кнопку переключения источников, кнопку включения-выключения и кнопку регулировки громкости. Кстати, очень странно, что здесь не написано, какая из них какая, хотя плюс-минус сам по себе подразумевает регулировку громкости, а это каналы. Работает на двух батарейках 3A, кстати, покусанные, это наши, лично студийные. Есть блок питания. Блок питания, готовьтесь, что вы будете покупать вилку, если вы его решитесь купить, на 12 вольт. 12 вольт, 1,5 ампера. От USB телевизора вы его точно не запитаете. 12 вольт, 1,5 ампера. Ничего себе, что он здесь такое это. Ну и сама по себе коробочка у нас зелененькая, Dolby Vision, Dolby Atmos, Chromecast и тому подобное. Внутри у нас больше ничего в принципе нет. У нас есть батарейки и HDMI в комплекте. Был он в такой вот бумажке. Все. Переходим, тестируем. А начну я, товарищи, именно с тестов скорости сети. Объясню. Дело в том, что я как бы надеялся, что в нем будет конкретно 1000 мегабитный LAN. Потому что на другой платформе Sai Robotics примерно такой же. У нас 1000 мегабитный LAN есть. И здесь мы стартуем конкретно LAN RJ45, с него начинаем и получаем 100 мегабит. Это расстраивает. Это расстраивает, потому что проц прикольный, возможности прикольные, а 100 мегабит не устраивает. Ну да ладно, 5 ГГц должны быть классные. Чистые сотка на сотку. Ну интересно, здесь можно переключать? Нет, здесь по даблтапу, как у Hamatix, нельзя переключать на экранчик, на предыдущее приложение.
Теперь идем в настроечки, переключаем сеть. Во-первых, отключим вот эту сеточку. Сейчас. Есть 5 гигагерцовая сеть у нас подключена. Давайте на наш серверочек опять тестируем. Тестируем 5 гигагерцовый Wi-Fi на роутере Xiaomi BE7000. Оу, там прорывается прям под 600 пик был. 400 мегабит, 450, очень хорошие показатели, по 5 гигагерцовому Wi-Fi вообще вопросов нет. Я уже сразу вам говорю, это очень хороший показатель, поэтому это как бы в принципе компенсирует 100 мегабит. Тут я не могу ничего сказать, мне нравится. Сейчас дождемся конца теста. 444 на 177 и 2,4 ГГц, конечно же, тестируем. А в 2,4 тоже очень неплохо, 200, 300, да ладно, слушайте, это что, 2,4 ГГц? Сейчас выйду, посмотрю. 360, у нас получается он такой же, как 5 гигагерцовый, очень неплохо. 350 на загрузку и на выгрузку у нас, ну на выгрузку такое себе. 50, 60, хотя опять поднимается. Слушайте, честно, очень даже не ожидал. Очень даже не ожидал. 170. Ну, идем смотрим, действительно ли это было 2,4 ГГц, чтобы уже полностью исключить. Да, это 2,4. Это 2,4. Переключаемся на 5 гигагерцовый, как на самый быстрый, скажем так, источник интернета. То есть мы тестируем всегда в максимально. Смотрим сразу, что же у нас там VAIDA 64. Видим, что это у нас SNS, Streaming Device on 4K Pro, Logic, продукт Jarvis, 3 гигабайта оперативной памяти, 32 хранилища. Центральный процессор у нас Cortex, 4 ядра Cortex A55. Это, кстати, это не SiRobotics. Это не SiRobotics, ребята. Вот так вот. Они не заказывали у SiRobotics. Ладно, центральный процессор Cortex A55, 4 ядра по 2 ГГц. В 32-битном режиме за отображение отвечает Mali G31, все тот же неизменный, ну 4К интерфейс у нас есть. Сеть мы уже с вами протестировали, здесь Wi-Fi 6 стоит. И в температуре доступа нет. Кодеки, само собой, все у нас стандартные, включая AV01. Из настроечек хочется отметить то, что у нас есть HDMI цик, который абсолютно куцый. То есть абсолютно простой куцый HDMI цик, он просто есть. Включить и выключить. То есть вот таким вот образом. Теперь разрешение. Можем отключить автосвич и видим, что у нас поддержка от 700, ну в моем случае вообще 480p до 4К 60 Гц, но вообще 5994. Бокс поддерживает дропные частоты. Масштабирование текста есть. Есть у нас адаптивный HDR и Dolby Vision. Есть у нас автофреймрейт при этом и с плавным переходом, и без плавного перехода в случае поддержки вашего телевизора. Например, таких технологий как VRR. И расширенные настройки. Можно выбрать форматы отображения, но вручную, но это такое себе дело, не прикольно. Теперь форматы звука. Автоматический, либо вручную настроить каждый формат. У нас приставка изначально должна быть в автоматическом режиме, если вы смотрите стриминговые сервисы с 5.1 звуком. Dolby True HD звука тут нет, ну это мы еще проверим. Здесь есть у нас Dolby Atmos через Dolby Digital Plus, простой Dolby Digital, DTS в пробросе. То есть вот таким вот образом у нас все это дело работает. Больше ничего тут такого примечательного нет, кроме того, что у нас можно пульт настроить, допустим, смотрите, как вот этот вот, как дополнительное устройство для дополнительных устройств. Например, для телевизора, для саундбара, для звуковой панели. Выбираем, например, телевизор LG. И здесь у нас можно использовать громкость, питание, источник сигнала и больше ничего. Хотя это классный вариант. И можно еще попробовать найти мой пульт. Пульт здесь со звуком. Это, кстати, вот возможность этих пультов, которые наконец-то кто-то реализовал. Эти пульты на самом деле намного лучше, чем все думают о них изначально. Пробуем фишки фирменного Android TV и Google TV. Какой-нибудь сейчас фильм попробуем. Игра престолов. Здесь надо держать. Здесь надо держать. Игра престолов. Сейчас попробуем таким образом. Поиск. Нашло его в сторонних источниках. Вот чтобы вы понимали, Google TV, наконец, почему я советую вообще переходить на Google TV и вообще к чему придет. То есть у нас сейчас идет поиск в сторонних источников. Даже в браузере нашло. Это вот классно. Глобальный поиск наконец-то пришел на Google.
И теперь еще в чем фишка. У нас есть Chromecast. Обязательно мы пробуем с вами трансляцию. Ну, для того, чтобы трансляцию, я уже про Chromecast сделал отличный обзор, что могут именно фишки Chromecast. Вот у нас есть какой-то ролик мой, поиск устройств в той же... Не, мы не в той же сети. Сейчас мы подключим мой смартфон вообще где-то далеко. Он стриминг 4К девайс. Сразу нашло. Пожалуйста, у нас включился автоматический YouTube. Он должен включить тот ролик, который я смотрел. Я нажимаю на play и использую смартфон как пульт. Вот, пожалуйста, я могу останавливать, и трансляция идет. Раз уж мы с вами очутились в YouTube, давайте сразу же ютубчик протестируем на 4К роликах. Давайте мы сейчас включим кое-что из моих роликов. Ну, здесь вообще проблем нет. Достаточно мощный проц, достаточно хорошо все сделано. Давай. Дикая река моя, любимая. Это прямо возле моего дома. А ну, подождите, а что он так? Все нормально. Так, настроечки. И включаем статистику для сисадмина. Дропы есть? Нету? Нету дропов. Многие спросят проверить, можно ли на ускоренном смотреть. Ускоренная поддерживается, дропов тоже нет. Ну, это, в принципе, на всех у нас, на любых, скажем так, сертифицированных ТВ-боксах, которые последние, так это все дело работает. К YouTube вопросов нет. YouTube воспроизводит, при этом воспроизводит и с HDR-чиком, все отлично. Теперь мы идем дальше по мультимедиа. Само собой, стриминговые сервисы тут работают. Это полноценный Google TV. Для того, чтобы получить доступ к маркету, мы, грубо говоря, переходим в раздел маркета. Можем нажать здесь голосовой поиск и сказать, например, там DRM Info. Заходим в DRM Info, который он нам предложил выбрать. И устанавливаем DRM Info для того, чтобы посмотреть, какие у нас сертификаты здесь установлены. По идее, должно быть DRM L1, конечно же, должен быть, ну, именно PlayReady L1. Так, поддерживаемые. Это у нас получается, что у нас идет Dolby Digital и Dolby Digital Plus и с Atmos. AV01, AVC, Dolby Vision, 265 кодек. Ну, DTS у нас в пробросе, как я и говорил. CNC ClearKey поддерживает. Ну, DCP сейчас оно не покажет. И Google Widevine L1 тоже у нас поддерживает. У нас в данном случае это стриминг-бокс, конечно же, со всеми возможностями воспроизведения жесткого диска. Сейчас будем пробовать. Но что касательно, допустим, IPTV, то мы можем включить какой-нибудь Full HD поток и беспроблемно его просматривать. Пожалуйста. Все отлично работает. Мы можем попереключать каналы. Какие-то ужасы тут идут. Это канал ужасов. Эксперимент Виджи, еще какая-то чушь, потом какая-то, пуля, тоже ужасы. Да что у нас одни ужасы. Чистилище, это я куда вообще попал? Это вообще что за бред? Сейчас еще попробуем другой канал. Смотрим. Да, ну отлично, классное качество, тут по IPTV вообще вопросов нет, как или по любым стриминговым сервисам, которые вообще существуют. Тот же самый Megogo у нас воспроизводит просто шикарно. Мы стартанули только что фильм, и какая-то комедия, честно говоря, не смотрел, но с Киану Ривзом, что самое интересное, экзотическая какая-то свадьба, ну, перемотаем куда-нибудь на серединку, все супер. Ребят, классный, обыкновенный, классный ТВ-бокс, который просто работает. И теперь из Dolby Vision мы сейчас будем с вами тестировать наш Dolby Vision. Сейчас подключим жесткий диск. Прикольно, что у этого ТВ-бокса есть вот этот вот свой момент тряпичный и микрофона. То есть такой себе хабчик. Так, файловый менеджер открыть. Ух ты! А что он не видит мой SSD-шничек? Тоже надо форматировать его. Короче, бокс не видит у нас NTFS разделы, видит FAT32 и XFAT. Вот это прям проблема. Леночка, неси наш второй SSD-шник, который у нас там был маленький. Помнишь? Тоже он отформатирован под FAT30, под XFAT. В другом варианте вы подключить внешний жесткий диск не сможете. Только, давай, только форматируя в XFAT. И будем смотреть сейчас, что с этим получится. Съест ли он XFAT, и будем пробовать тестовые файлы. Сейчас пробуем, включили XFAT. Да, открыли. А вот XFAT он, пожалуйста, нашел. Так, пойдем в коде потестируем
жесткие какие-то ролики. Почему? Потому что я обожаю смотреть через коди с внешнего жесткого диска. Вообще идеально. Идеально любые высокобитрейтные ролики он воспроизводит четко, прямо, без затыков, без протормаживаний, с правильными цветами, HDR. И даже, кстати, вот я коди, который здесь устанавливал, он у меня отрабатывал еще и Dolby Vision. 5-й, 8-й профиль без проблем. Смотрите. И 5-й тоже. 7-й профиль нет. То есть 7-й профиль он не проигрывает. Теперь, где у нас там 7-й профиль? Вот, пожалуйста, 7-й он вообще, он проигрывает его и, игнорируя любые профили, он его в Dolby Vision даже не перекидывает. По крайней мере, это у меня так. Либо тестовый файл, хотя на том же Hamatix Airbox 4K+, спокойно это все дело работает. По звуку мы уже с вами разобрались, то есть я особо на этом останавливаться не буду, другого показателя у нас нет. Запустим еще Netflix для тестов, и пока запускается Netflix, могу сказать, что раздачи без ограничений, я не могу показывать, YouTube сильно лютует, раздачи без ограничений по размеру, он спокойно тягает, у него очень хороший Wi-Fi, спокойно тягает через Matrix все что угодно. Работает в максимальном качестве 4K Dolby Vision, Dolby Atmos, тут я как бы проблем не обнаружил. Еще и, кстати, в Netflix автофреймрейт срабатывает. Очень интересный такой момент, что у нас Netflix поддерживает автофреймрейт. Это прикольно. Все, Netflix заработал, не будем драконить судьбу по претензиям правообладателей. Теперь мы с вами мультимедиа все посмотрели. Давайте попробуем какую-нибудь одну игру запустить. Не знаю. Для меня важно восприятие геймпада, потому что не все сертификаты правильно воспринимают вообще геймпады. Есть и такая ситуация у нас, мы с ней сталкивались. Так, геймпад законнектила. Вроде бы его даже видит. Сейчас пробуем запустить. Одна игра. Этого будет более чем достаточно. Так, стартуем. Блин, зачем мне вот этот вот дурацкий гайд? Вообще, кстати, это вторая часть Raptid GP с очень классными визуальными эффектами, с мелкими брызгами. Он спокойно справляется с игрой такого уровня. Так, о чем мы там должны нажать? Левый триггер. Спокойно воспринимает те игры, которые устанавливаю из Android TV, ну, из Google TV Market. Пожалуйста, я как бы тут проблем не вижу. Нет ни задержек геймпада, визуальные эффекты, без тормозов, все хорошо. Поэтому, знаете как, вот кроме того, что вот есть функция голосового поиска, там, ура, там, при постоянно включенном микрофоне. Это не очень мне понравилось, в принципе, реализуемо не для наших, скажем так, широт. А в целом переходим и делаем выводы. В качестве выводов скажу, для себя я выбрал Hamatix. Дороже, но качественней и действительно намного интересней по портам и по сетевым возможностям. А так, в принципе, если вы живете в Америке или у вас есть возможность его купить за 50, там, ну, за 50 баксов не выйдет в любом случае с доставкой, в принципе, неплохой TV-бокс. Классный, я бы сказал. 5-й, 8-й профиль Dolby Vision, Dolby Atmos и там все остальные плюшечки действительно того стоят. Мы рекомендуем. А с вами был Бабл на канале Технозон. Пока.